Здравствуйте, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас этим вечером у нас в гостях. Сегодня у нас очень необычное мероприятие, очень светлое, душевное. Оно посвящено дружеским отношениям России и Сербии. И сегодня у нас в гостях поэт Ранко Радович. А сейчас я хочу предоставить слово отцу Вячеславу Осипову. Он вам подробнее расскажет. Здравствуйте. Я рад вас всех здесь сегодня приветствовать. Наш дорогой друг Ранко Радович сегодня приехал в наш город Долгопрудный. И вообще тема поэзии, сербской поэзии, близка русскому человеку, потому что для того, чтобы переводить, например, английскую поэзию, для этого нужно как-то специально в это вникать. А славянин славянина поймет всегда. И вот я хотел сейчас пригласить нашего друга для того, чтобы он сказал стихотворение. Добрый вечер, дамы и господа. Добрый вечер, дамы и господа. Захвален сам вам, что ćete večeras поделить мою радость, которую сам доживио у Москвы и Петрограда. Благодарю вас, что сегодня вечером вы разделите со мной великую радость, которую пережил я в Москве и Петербурге в эти дни. Također vidim po vašem broju i licima da će i ovo večer biti uspješno. И я вижу, что вы собрались здесь в этом малом зале в немалом числе, и по вашим лицам радостным я вижу, что мы здесь возрадуемся сообща, и надеюсь, вы не будете разочарованы. Песнице не треба много да причаю, да даже говоры, него да говори поэзии. Поэты не должны произносить длинных речей, они должны говорить стихами. Излазим сам на путь, излазим сам я на камно гом, кременит путь кроз мгле гори, ночь тиха пустош вапи богом, звезда со звездом сбори. У небесима пир је свечен, сни земля свою плавет пали, о, зашто боли дух мой ечан, кога то чекам, за чим жали? И свог живота који збоја, из прошлости већ дуго касним, иштем слободу и покоја, заборава бим њим да засним. Не бих ујезан несан гроба, жудим да видим шта снен значим, да снагом гробу груди из недоба дишуће таму небом зрачим. Da dan, noć, sluhu, savu sreći, poje glas ljubve slatkim zvonom, a grub dub vječno zeleneći, njiše me šuman drevnim lonom. Выхожу один я на дорогу, сквозь туман кремнистый путь блестит. Ночь тиха, пустыня внемлет Богу, и звезда звездою говорит. Вы, конечно, узнали эти дивные строки Михаила Юрьевича Лермонтова в сербском переводе нашего друга Ранко Радовича. Несколько дней назад в Институте мировой литературы Российской академии наук Ранко Радович получил высокую награду, золотую медаль имени Лермонтова. Но, конечно же, не как переводчик, а как поэт. И вот он, в свою очередь, преподнес России такой неожиданный и великолепный подарок. Еще несколько литературных наград получил он и общественных в эти дни. Почетный знак Союза писателей России вручил ему вчера председатель нашего Союза писателей Николай Иванов.
В Петербурге получил он высокое общественное признание, орден за службу России, но вот эта вот золотая медаль Лермонтова, она ему всего дороже. Лабуд песма. Као анджел блисташ нага, глечери аляске над челом свити, зар још увек чекаш драга онога што ће закаснити. Пожари, војске, болести, штете, долазе неки нови скити, док ти још увек одјете стрепиш, хоћу ли закаснити. А човјек, ах та лажна пјена, што на дну твојих зјена кипти, кад му је душа расегна, он ће увек закаснити. Постоји пут и успутице, чему плач, за што сузелити, Господ који ти милује лице, никада не ће закаснити. Сам сликан бојом виолета, а ја вас гариштем умивена, тако си далеко од дјетета, а тако далека као жена, док живот око тебе као сага преплиће свој златне нити, ти само чекај, чекај, драга, онога што ће закаснити. Пренисе, дјевојчице, из болног несна, један је извор с кој треба пити, тамо те чека лабуд пјесма, пожури и немој закаснити. А это уже собственное стихотворение Ранка Радовича «Лебединая песня». Ангельским блеском слепишь нагая, льдами Аляски чело сверкает. Ждешь ли по-прежнему, дорогая, ждешь ли того, кто опоздает? Беды, пожары, край молодецкий, новые заполонили гунны, а ты объята тревогой детской, не опоздаю ли ночью лунной? Что человек обманчивой пеной на дне зрачков твоих оседает, с душой рассеянной во вселенной, он непременно опоздает. Есть путь, а без путья неизбежный, но кто о них слезы проливает? Господь милует твой профиль нежный, он никогда не опоздает. Сна фиолетовая пленка, яви пожарище и тоска, как далека ты от ребенка, но и как женщина далека. Жизнь вокруг тебя, как сага золотая, нити золотые переплетает. Ты только жди его, дорогая, жди, хотя он и опоздает. Девочка полна мечты чудесней, в дивном источнике благодать, там лебединая ждет тебя песня, спеши и не вздумай опоздать.